В Северодонецке открыли выставку «Бабусына на скрынька». На ней представлены работы со всей Луганщины. Это вышиванки, рушники, скатерти и предметы быта 19-го – начала 20 века. На выставке побывал наш корреспондент Александр Рыбальченко. Совместный проект Луганского областного центра народного творчества и Северодонецкой галереи искусств позволило собрать вышиванки и предметы быта 19-го – начала 20 века. Сегодня свята. Северодонецкая галерея мистецтв открывает Дуже сучасну і дуже інтригуючу виставку, яка носить назву Бабусина скринька. Ось ці рушники представили нам місто Кремінна сім'я Волкової. Ці рушники виконані в ці вишивки занизування. Три года назад на подобной выставке были представлены работы только северодончан. В этот раз здесь представлены семейные реликвии, работы, которые хранились в семьях северодончан, лисичан в городе Кременной и в других городах области. Вообще на выставке представлено порядка ста работ. Это и рушники, и вышиванки, и скатерти. Я считаю, что такое полезно проводить время от времени среди молодежи. Должны знать свою культуру, свои традиции. Организаторы выставки будут и дальше собирать коллекцию по всей Гуганщине. Александр Рыбаченко, Александр Буряк, ПОДИИ.